Основный девиз этой площади будет «Мы один народ». Просто люди и милиция. Мы один народ собрались как отстоять свое право на свободные выборы. Вернуть себе это право. Тому площадь будет мирная, и наша задача вот дух агрессии, який дух страха, и зараз идет в русской улады, поставить ему дух смелости и дух солидарности вы думаете, и улады? улады, но ну, безумовно паничное и ну, все. И по заявок уже видать. То, что рубит зараз улады, я вот просто могу прокомментовать. Вчера на встрече в Могилеве новые погрозы от провокаторов были. Они на вас с трубом Чиевары мне передавали, даровали, запуживали, передавали погрозы. А сегодня поступила пропанова а в МВД по Охове. Ну, то есть Лада с пробоем гулять кошки с мышки с белорусским народом и ну, безумовно с этими активистами. Але видовочно уже сегодня, что они боятся. Само их где они будут паничными и полохливыми. Я думаю, так. И будут они брутальными? Брутальными. Ну, думаю, что нет. И они боятся так самой реакции Сахара. И они ведают, что там сказали конкретно. Вы будете сбивать невинных людей